уважаемые участники совещания по национальным проектам «Культура» в рамках рабочей поездки депутата Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации 7-го созыва Галины Ивановны Иннокентьевны Данчиковой в Намском Улусе. В торжественный президиум приглашаются глава муниципального образования Намский Улус Юрий Иннокентьевич Слепцов, депутат Государственной Думы Российской Федерации 7-го созыва Галина Иннокентьевна Данчикова, министр культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Юрий Степанович Куприянов, председатель Комитета Государственного собрания Илтумен по науке, образованию, культуре, средствам массовой информации и делам общественных организаций Феодосия Васильевна Гарушева. Слово предоставляется главе муниципального образования Намский Улус Юрию Иннокентьевичу Слепцову. Добрый день, Галина Иннокентьевна, Феодосия Васильевна, Юрий Степанович, уважаемые земляки. Вот я сначала, во-первых, благодарю наших гостей за то, что они приняли наше предложение. Приехали, вот, начинается встреча. Ну, мое пожелание, я хочу, чтобы эта встреча прошла не так, как обычное совещание, а как был бы разговор по душам. Мы хотим услышать от вас ваши советы по реализации национального проекта «Культура в Намском Улусе». Мы хотим вам рассказать, расскажем вам наши свои проекты, какие у нас есть. И вначале я предоставлю слово Юрию Степановичу, министру культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Спасибо. Говорю уже, да? Добрый день. Наступающим Новым годом. В зале сидят все работники культуры и главы поселений. Я смотрю, это наша армия культуры. Вас так много, да? Как? Молодцы. Ну, значит, еще депутаты есть. Ну, сторонники тоже культуры, да, понимаю? В этом году, как никогда знаменательней для культуры получился Намский Улус, мы проведем ИСЭ Холонхо. Помните, да? Это одно из главных культурных событий нашей республики. Министерство культуры как никогда в эту организацию втянуто и будет способствовать. Поэтому я приехал не один. Здесь Семенов Сергей Степанович. Курс идет? Сергей Степанович, если не ошибаюсь, будет главным оператором проведения мероприятий. Что в Амке, что здесь. Правильно? Или немножко ошибка. Там, ну, с театром Олонхо вместе, правильно? Ну и Амке тоже, это так. Светлана Васильевна Максимова, главный библиотекарь республики. Знаете ее? Ну, я здесь посмотрел список выступающих с Намского Улуса, поэтому коллег пригласил для того, чтобы, во-первых, была возможность ответить, во-вторых, после торжественной вот этой презентации у вас будет время с коллегами пообщаться, по своим текущим вопросам уточнить, когда еще, хотя и Намский Улус находится близко, не всегда удается быстро приехать. У нас ИСЭ Холонхо, у нас национальный проект «Культура», который мы сейчас презентуем, чтобы каждый из вас разбирался и хорошо. Я смотрю, здесь НВК Саха здесь присутствует, да? Когда будет Намский Улус, сегодня же наше совещание показательным для всей республики. Мы будем презентацию, попросим НВК Саха показать по эфиру, как мы презентовали национальный проект «Культура». Постараемся это сделать во всех улусах, для того, чтобы было понятно, для того, чтобы было все были участниками этого проекта. Проект в этом году открывается впервые. Раньше у нас в сфере культуры не было такого национального проекта. Будет продолжаться 6 лет. Есть определенные сегодня уже какие-то параметры, которые мы должны сделать, которые должны достигнуть в целом по стране. Ну и следующий год, год театра, правильно? Тоже год культуры, поэтому мы очень рады. Готовы, я думаю, что здесь гастрольной деятельностью Намский Улус в стороне не останется. Как всегда, будете доступность наших театров, наших духовных ценностей для каждого зрителя Улуса. Национальный проект «Культура» включает два основных показателя. Я хотел бы на основных параметрах остановиться, а потом попросить моего коллегу, заместителя директора нашего ресурсного проектного центра, чтобы он сделал эту презентацию, Ким Леонид Семенович. Но сначала я скажу, здесь выходит презентация, первая страница можно поставить?
Национальный проект «Культура», да, по Республике Саха-Якутия мы должны обеспечить два основных параметра. Во всех объектах нашей, первую страницу поставьте, ребят, да, зато за основу 2017 год. 6 миллионов, вернее, 528 тысяч человек посещали организации культуры нашей республики. Это все музеи, библиотеки, КДУ, театры, кинотеатры. То есть мы приобщили к культуре столько народу. Нам дано задание в течение 6 лет на 15% увеличить этот показатель. К 2024 году мы должны подойти к 7 миллионам 516 тысячам человек посещения наших культурных учреждений. Мы должны увеличить отношение наших людей, приобщение к культурным ценностям через сферу цифровых ресурсов. 5 раз. Но вот видите, у нас было обращений очень мало в 2017 году, всего 28 440. В 2024 году у нас должно быть не менее 142 200 обращений к РАН. У нас в цифровой сфере, к сожалению, сегодня работает только Центральная библиотека и Национальный художественный музей. Мы должны расширять круг виртуальных обращений коллег для того, чтобы у нас была виртуальная музыкальная среда, чтобы расширился виртуальные музеи нашей республики, чтобы расширение было Национальной художественной библиотеки для того, нашей национальной библиотеки для того, чтобы вообще, наверное, всех библиотек люди общались через глобальный интернет, поскольку интернет развивается в республике очень большими шагами. Я думаю, что к 2024 году эти показатели будут не целевые, а несколько раз перекрыты. Хорошо? Сейчас презентацию продолжит Леонид Семенович. Пожалуйста. Добрый день. Итак, национальный проект «Культура». Как вы знаете, майским указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина было утверждено 12 направлений, один из которых это наш с вами проект «Культура». Включает в себя 3 федеральных проекта. Назад, пожалуйста. Первое – это культурная среда, второй блок – это творческие люди, и третий федеральный проект называется «Цифровая культура». Следующий. Итак, целевые показатели по региональному проекту «Культурная среда». Целевые показатели: количество созданных, реконструированных и капитально отремонтированных объектов организации культуры должно составить к 2024 году 25 единиц. В 2017 их было 7. Количество организаций культуры, получивших современное оборудование, должно быть достигнуто 173. В 2017 их было 64. Следующее. Итак, в результате проекта планируется ввод 14 объектов. Это у нас по республике. Центр культурного развития в поселке Нижний Бестяк Мегино-Кангаласского улуса, Нюрбинский государственный передвижной драматический театр в городе Нюрба, Дом культуры в селе Дикимдяк Горного улуса, Дом культуры село Сырдах Усть-Алданского улуса, многофункциональный развлекательный комплекс Дом культуры имени Гагарина в городе Якутске, духовно-культурный центр в селе Сунтар Сунтарского улуса, Дворец культуры в городе Вилюйск, культурный центр в селе Барагонцы, многофункциональный культурно-досуговый комплекс имени Хазулова село Майя Мегино-Кангаласского улуса. Также будут построены библиотека в поселке Хандыга Тампонского улуса района, этнокультурный центр Эйке село Жиганск, Дом культуры село Толон Чураптинского улуса, Дом культуры село Аппаны Намского улуса, Атанарынский наследник, многофункциональный этнокультурный центр на 100 мест в селе Неленное Верхнеколымского улуса. В течение 6 лет мы должны оснастить детские школы искусств и музыкальные образовательные учреждения музыкальными инструментами и учебным оборудованием. Обеспечено 5 передвижных многофункциональных культурных центров, это автоклубы. Мы должны их приобрести. Должны быть поддержаны заявки в конкурсе на создание 6 модельных муниципальных библиотек. Вы знаете, этот проект у нас продолжается, и, конечно, мы планируем 6 модельных библиотек. Конечно, здесь может быть и больше, все зависит от инициативы и возможностей муниципальных образований.
Поддержаны заявки в конкурсе на оснащение 15 кинозалов. Здесь то же самое, это в инициативном порядке в рамках грантовой поддержки. Будет создан Центр коллективного досуга и кинопавильон на базе территории опережающего развития индустриального парка Кангаласы. Капитально отремонтирован театр «Актеры и куклы» в городе Нерингли. Вот эти указанные мероприятия должны быть достигнуты методом проектного управления. Как вы видите, здесь указаны контрольные точки. Здесь ежегодно должны быть достигнуты те или иные показатели. Допустим, в 2019 году должно быть построено 2 культурно-досуговых центра. Это вот в эксплуатацию ожидается село Дикемдя и село Сырда. Также многофункциональный развлекательный комплекс в городе Якутске, дворец культуры в городе Вилюйск, а также первый этап оснащения детских школ искусств и учебных заведений музыкальными инструментами и учебным оборудованием. То же самое касается в последующие годы. Здесь необходимо сказать, что конкретные этапы не расписаны по модельным библиотекам. Думаю, что в течение срока реализации национального проекта будут эти сроки конкретизированы. Второй блок регионального проекта – это творческие люди. Если первый проект «Культурная среда» предполагает создание условий, это физическая база, да, то второй блок – это творческие люди, то есть поддержка одаренных, талантливых исполнителей, это выявление и последующая поддержка. С этой целью федеральный центр планирует создать 15 центров на базе действующих учебных заведений. И здесь Республика Саха планирует обучение 150 специалистов по различным направлениям. Мы заявки собирали со всех учреждений, и, разумеется, с Намского улуса тоже здесь должны быть. Количество любительских творческих коллективов, получивших грантовую поддержку, это на федеральном уровне 1 единица. Количество грантов некоммерческим организациям на творческие проекты тоже 1 единица. Следующее. В ходе реализации данного проекта планируется участие в конкурсном отборе молодежи в Национальный молодежный симфонический оркестр. Будет поддержана заявка одного творческого коллектива на участие в фестивале любительских творческих коллективов с получением 1 гранта. Организовано проведение 6 фестивалей детского творчества всех жанров настоящим итогом. Здесь мы планируем использовать уже действующий проект «Музыка для всех», и такой же проект аналогичный «Рисуем всех». Повышена квалификация 150, как уже указано, творческих и управленческих кадров в сфере культуры. Обучено 14 человек 6-й студии на базе театрального училища имени Щепкина. Поддержаны не менее 12 заявок некоммерческих организаций на реализацию творческих проектов. Поддержана заявка на получение гранта для реализации волонтерских проектов в сфере культуры. Организован и проведен 1 выставочный проект регионального музея. То же самое по контрольным точкам. Раз это федеральный проект, значит будут указаны контрольные точки для каждого из направлений. Следующее. Третий крупный блок – это региональный проект «Цифровая культура». Как уже сказал Юрий Степанович, здесь мы планируем организацию работы по созданию виртуальных концертных залов в городах Российской Федерации. На территории республики это 3 единицы. Количество выставочных проектов, снабженных цифровыми гидами в формате дополненной реальности – 1 единица. Количество онлайн-трансляций мероприятий, размещаемых на портале «Культура» – 1 единица. Помимо этого, я хочу добавить, что в рамках цифровой экономики Республики Саха мы также планируем создание проекта «Цифровая культура Якутии», который планирует расширение действующего проекта Национальной электронной библиотеки. Сюда мы хотим включить Национальный архив, Национальный центр аудиовизуального наследия, наши музеи, в том числе Национальный художественный музей и
наш основной краеведческий музей имени Ярославского. Следующий. В результате данного проекта должно быть поддержано 3 заявки на создание виртуальных концертных залов. Поддержана 1 онлайн-трансляция на базе федерального проекта. Вы, наверное, знаете, должны знать, федеральный проект портал Культура РФ. И должен быть создан 1 мультимедиа-гид, это музейный, по музейным экспозициям. Контрольные точки здесь то же самое. Всего по данному национальному проекту на территории Республики Саха-Якутия планируется финансирование в объеме 4 миллиардов 96 миллионов рублей на начальном этапе. Разумеется, данный проект, он пока еще не утвержден, но даже после утверждения здесь, конечно, суммы будут корректироваться. Мы ожидаем, что помимо этого есть еще такие мероприятия, которые не предполагают денежного содержания. Это вот проекты «Музыка для всех», «Рисуем все», в которых вы очень активно участвуете. Мы эти проекты также будем расширять. И вот наш ресурсно-проектный центр является ведомственным проектным офисом. Вы многие знаете, проходили у нас повышение квалификации. Здесь проектным методом мы планируем в ближайшие годы запустить ряд таких проектов в области культуры. И я думаю, что вы будете принимать в них активное участие. Это действующий проект «Дома ремесел» в муниципальных образованиях. Планируется всего 10, но здесь список открытый. Я приглашаю принять в этом проекте участие. Администратором проекта является автономное учреждение «Семях» Коголев Александр Николаевич. Также будут реализованы и другие проекты, в частности по цифровой Якутии. Спасибо, у меня все. Ну, здесь так план составлен, да, что вот выступления коллег наших по культуре поставлены более позже, да? Сейчас будете спрашивать вопросы или по мере, когда буду выступать, будем отвечать? Если сейчас начнете что-то спрашивать, мы начнем отвечать, перебьем, да? Ну, здесь вот Центр культурного развития, бизнес-инкубатор, Наслег, да? Готовы выступить? Они затронут эти? Затронут, да? Когда буду выступать? Сейчас сначала выслушаем все выступления, да? Вопросы, наверное, потом будут. Более-менее интересно стало бы? Или что-то посмотрели, там только нам касается? Конечно. Я же говорил, 6 лет, а бюджет 3-летний. А планы на самом деле только результаты. Начнем с 2020 года мы надо двигать для того, чтобы что-то там двигалось. Дом культуры в Намсах, национальном проекте нету. В национальном проекте эти дома культуры стоят, они финансируются не за счет федеральных денег. Вот эти 2, которые в Дома культуры стоят, они финансируются за счет фонда будущих поколений. Нет, это все объяснения. Например, в Сутарах строится за счет государственно-частного партнерства. Вилюйский строится за счет доходов Вилюйского Локулуса. Намсах тоже можно строить за счет доходов Намского Локулуса, в принципе. Но для этого надо бывать алмазы где-то, да, видимо? Вот они приняли решение коллективом построить Дом культуры. То есть это они за счет своих средств это строят. То есть у каждого история своя, источники тоже разные. Завершая свое выступление, мы, конечно, приехали же в Новый год. Меня Андрей удивил, здесь у вас целое стадо поросят, смотрю, да? 9 поросят, и я еще не видел. Так получилось, что вживую, Юрий Никитич, поздравить главу, вручить тебе грамоту, вернее, открытку с пожеланием Нового года. И вот это ты единственный из глав муниципального образования, который пришлось с открыткой вместе приехать. Остальные по почте уехали. Ну и тебе вот наш календарь Нового года. Министерство культуры сделало такой интересный календарь. Я хочу, чтобы у тебя было. И такой знак года культуры вот такой. Я при въезде в село около заправки Туймада не видел это. Стоит год добровольца, волонтера такой, да, год. Надо тебе повесить это. С таким поручением вручаю поздравления с Новым годом.
что-то. Мы люди культуры и приехали, чтобы и настроение-то было такое новогоднее, да? Приехали не одни, мы привезли с собой вашего земляка. Очень молодого и талантливого человека, которого вы знаете. Его зовут Кирилл Матвеев. Он здесь, в зале. И сейчас поздравит вас. Он сейчас студент, лауреат, знаете, да, всероссийских вокальных всех конкурсов. Я думаю, что это будет очень хорошее начало сегодняшнего дня. Большое спасибо, Юрий Степанович. Кирилл, большое спасибо. Слово предоставляется депутату Государственной Думы 7-го созыва Галине Никентьевне Данчиковой. Пожалуйста. Доброе
Доброе утро. Я хочу также присоединиться к поздравлению Юрия Степановича, поздравить всех с наступающим Новым годом. И будем считать, что вот сегодняшняя презентация и выступление нашего молодого певца, оно как раз-таки, наверное, дает старт первым начать реализацию проекта, национального проекта «Культура» по направлению «Творческие люди». Поэтому с чем я вас и поздравляю, Юрий Степанович. То есть на самом деле в Томском районе как раз-таки вот мы будем считать, что мы даем старт реализации национальных проектов Республики Саха-Якутия. И начинаем мы с такого национального проекта, как проект «Культура». Юрий Степанович уже сказал о том, что впервые культура возведена в рамки национального проекта и является одним из государственных приоритетов. Это, конечно, знак того, что руководство Российской Федерации, правительство, президента Российской Федерации особое внимание уделяет культуре. Вы знаете, что в декабре месяце президентом Российской Федерации был проведен Совет по культуре в Санкт-Петербурге. И вопросы и те направления и задачи, которые стоят сейчас перед культурой Российской Федерации, непосредственно у нас в Республике Саха-Якутия, мы считаем, что возведены и придается огромное значение. Если вернуться к национальному проекту «Культура», немного скажу о всех национальных проектах. Вы, конечно, о них много знаете. Знаете, что это в рамках исполнения указа президента Российской Федерации о национальных целях и стратегических задачах социально-экономического развития Российской Федерации до 2024 года. Задачи поставлены очень амбициозные. И, конечно, во главу угла поставлено качество жизни жителей Российской Федерации. То есть мы должны в ходе реализации национальных проектов, которые определены до 2024 года, достичь тех показателей, которые повысят качество жизни наших людей. Если говорить о тех национальных проектах, которые утверждены, финансовые ресурсы уже в бюджете определены на трехлетку, по срокам это 6 лет до 2024 года все проекты сформированы по 12 направлениям. Если говорить о трехлетке, то по трехлетке это около 5-7 триллионов рублей предусматривается на реализацию национальных проектов. Это комплексные проекты, это комплекс мер, которые должны принести по итогу свои те результаты и достичь тех целей, которые поставлены президентом. Это и жилье, это образование, это здравоохранение, показатели предпринимательства, это экономические достижения в целом Российской Федерации. И если говорить и вернуться к нашему национальному проекту «Культура», то, конечно, вот те объемы, которые сегодня, если вернуться к финансовым ресурсам, считаю, что неплохие те объемы, которые сейчас предусмотрены в целом на трехлетку. Если говорить по 2019-2021 году, это 43 миллиарда рублей в целом по проекту национальному проекту «Культура». И 2019 год это 12 миллиардов 688 миллионов рублей. Но я надеюсь, что мы вот совместно с Юрием Степановичем приложим все усилия и свою активную позицию для того, чтобы по 2019 году финансовые ресурсы как-то немного скорректировать, для того, чтобы вовлечь и другие муниципальные образования нашей республики по участию в проекте. Но не все мерится, уважаемые коллеги, деньгами. Конечно, нам придется приложить усилия и по тем мероприятиям, и вот озвученным планом, что сегодня нам представили на презентации. И, конечно, это ваша здесь такая должна быть активная позиция. Я хочу немного остановиться и думаю, что вы сейчас, я призываю вас к разговору по одному из направлений или
даже не направлений, а конкретно по сфере культуры, к закону о культуре, который сегодня находится где-то там в недрах министерств и ведомств в виде проекта. И, конечно, здесь нужна наша с вами активная позиция для того, чтобы были учтены интересы отдаленных территорий, труднодоступных наших сельских поселков, сел, наследов небольших. Сейчас над данным законопроектом работает правительство Российской Федерации и Комитет по культуре Государственной Думы. И вот в рамках нашей сегодняшней встречи и разговора хотелось бы услышать ваше мнение, что бы вы хотели, чтобы в этом законе было отражено. Спасибо. Спасибо, Елена Никитина. Слово предоставляется депутату Государственного собрания Тюмень Федосеевой Василию Николаевичу. Уважаемая Галина Иннокентьевна, уважаемый Юрий Иннокентьевич, Юрий Степанович, да, ну в этом зале мы много раз с вами встречались, я рада нашей встрече. Вот в последний раз, вот, когда вот здесь большое мероприятие проводили, кроме отчетов, да, я помню, что выездное заседание ассоциации Олонхо, да, здесь вот мы провели очень большое мероприятие, конференцию, да, по Олонхо, по итогам, что появился дом Олонхо. Это у вас центр, да, и в этом году у вас, в новом году у вас будет большое событие. Вы, в первую очередь, работники культуры, очень ответственны, чтобы очень хорошо, на высоком уровне провести всех Олонхо в селе Намсы. Завтра уже будет предварительное обсуждение у Жужкова Александра Николаевича. Будем советоваться, да, как именно провести вот это Исех Олонхо, в Намсах. Ну и после Нового года будет первое заседание республиканской комиссии. До этого мы сюда тоже приезжали, с Юрием Иннокентьевичем этот вопрос тоже много раз обсуждали, потому что когда проводятся такие большие мероприятия, заранее готовятся, Намский улус уже готовится давно, а с другой стороны в связи с разными изменениями, перетрубациями, модернизациями и так далее, да, немножко есть отставание, можно сказать, в какой-то степени, потому что большое мероприятие требует очень большой консолидации, очень больших организационных вопросов, да. Я надеюсь, что Намский улус с этим справится. И второе, то, что я хочу отметить, что буквально позавчера Министерство культуры отметило 65-летие создания именно управленческой структуры в сфере культуры, да, с чем я всех работников культуры поздравляю, да. Я вчера на этой встрече была, тоже, перед своими коллегами, сейчас я могу сказать, перед избирателями я выступила, а с другой стороны, в принципе, я хочу сказать, вопросы, которые обсуждаются в частности по национальным проектам, мне очень близки, потому что раньше, это 2005 год, когда национальные проекты были только-только объявлены, да, тогда мы, правительство под руководством Галины Иннокентьевой, тогда президента Вячеслава Анатольевича Штурова, очень активно работали на федеральном уровне. Я это хочу подчеркнуть, потому что если мы будем сидеть и просто так сказать, оттуда что-то спустили, мы что-то должны сделать, да, этого недостаточно. Мы должны смотреть комплексно, мы должны смотреть дальше, расширять свой горизонт, да, и ставить вопросы, и вообще какие-то направления уже диктовать на федеральном уровне. Потому что там на федеральном уровне принимаются документы, нормативные акты, которые универсальны для всей России, а мы, как уже Галина Иннокентьевна сказала, должны с учетом нашей северной, арктической, территориальных, национальных особенностей, какие-то документы мы должны сами инициировать. Я просто по своему опыту говорю, да, мы тогда, допустим, школьные автобусы, лучшие учителя, лучшие школы, 4 направления, подключение к интернету и так далее, это инициировала Республика Саха-Якутия, да.
Ну, сейчас вот видим уже, как развиваются национальные проекты. В этом ключе я хочу сказать, чтобы у вас была работа организована комплексно. Вот назвала Галина Иннокентьевна, я еще раз хочу вам напомнить, да, вот это Юрий Иннокентьевич, его команда уже должны работать с правительством, государственным собранием ЛТУМЕН, да, потому что бюджет принимается депутатами, утверждается депутатами, эти законы рассматриваются, утверждаются тоже депутатами, поэтому я хочу, чтобы вы комплексно именно рассмотрели эти вопросы. Я еще раз хочу назвать вот все проекты, по которым, да, вы могли бы заранее, вот такой проект есть, мы должны, наука, вот начиная от исследования ОЛОНХО, да, кончая какими-то специфическими вопросами, да, вечной мерзлоты или, я не знаю, там, каких-то других экологий и так далее. Вопросы, вот это наука, допустим, да. Про образование я даже не буду останавливаться, потому что это большой комплексный проект, он уже второй раз идет, этот проект, поэтому система образования, они более подготовлены. Такое работает в проектном режиме. Это не значит, что там, опять-таки, вот то, что вот там, ну, общие параметры и так далее есть, а вы применительно, конкретно, вот в условиях Намского улуса, да, в условиях наследов Намского улуса, в условиях там конкретно населения Намского улуса должны это делать. Вот культура впервые включили. Раньше вот такого проекта не было. И очень хорошо, что 3 проекта, которые будут реализованы, но в целом по стране и в нашей республике, это очень хороший стимул и вообще хорошая основа для развития культуры. Демография, ну я просто называю, да, это то, что связано с здравоохранением, жилье и городская среда, безопасные и качественные автомобильные дороги, чтобы, допустим, там КС Холонхо отремонтировать или каким-то мероприятием, ну, юбилею Амоса и так далее, там большие эти вопросы, ну, допустим, вот, когда вот к юбилею Винокурова готовились, такие большие вопросы здесь решали, да, и решили эти вопросы, да. Это производительность труда и поддержка занятости, цифровая экономика. В этом очень много теоретически, мы все это знаем. А как это преломлять и сделать именно вот национальные проекты, чтобы они работали в условиях Намского улуса, да? Малое и среднее предпринимательство и поддержка индивидуальных предпринимательских действий, международная кооперация и экспорт и другие, да? А также с учетом всех этих проектов у нас есть свои инициативы, которые мы продвигаем на федеральном уровне. Вот некоторые моменты я хочу сказать, что именно у нас есть очень хорошие достижения, допустим, по киноиндустрии. Буквально мы вчера провели заседание комитета по итогам проверки счетной палаты именно программы развития культуры и духовного развития. Но там некоторые перекосы, допустим, увидеть, да, допустим, субсидии, да, направляются 50% только, оказывается, театрам, а киноиндустрии 1,7%. Вот тоже, но тем не менее, сегодня у нас по киноиндустрии, допустим, благодаря энтузиастам, таланту народа и так далее, уже как бы они вышли на международный уровень, да? Поэтому в этом отношении, конечно, хочется, чтобы конкретно эти направления. Есть, допустим, есть вопросы тоже, как развивать музыкальные и художественные школы, да? Здесь тоже в показателях это есть, да? Но с другой стороны всегда есть проблема. Музыкальные школы, кому они принадлежат? По строке финансирования они в сфере образования. По содержательной работе они относятся к Министерству культуры. И каждый раз проблема, да? Но кто должен защищать интересы именно музыкальных художественных школ? Они там ничего не могут получить, и тут ничего не могут получить. По минимуму они получают, как сказать, то, что самое необходимое, это заработную плату. Спасибо, если там сильно не сократят, да? А по-другому нет. Поэтому я почему вот акцентирую на это ваше внимание, я, исходя из своего опыта, акцентирую на это внимание, чтобы вы именно конкретно знали, где что есть и где что вы могли бы получить, или ну, поддержку, да, в данном случае. И если будет команда действительно в проектном режиме хорошо работать, да, именно команда,
Они просто это отрасль образования, или там сфера культуры, или там здравоохранения, или там безопасная среда и так далее, да, чтобы такого не было. И именно команда работала комплексно. Тогда действительно у вас будут хорошие результаты. Я сейчас тоже хочу напомнить, да, Юрию Степановичу, хочу в первую очередь сказать, да, в свое время мы с Галиной Иннокентьевной, с Андреем Савичем приняли вот такое решение. У нас будут 30 многофункциональных инновационных центров. А сколько сегодня есть из них? Нам самому есть или нет? Вот чтобы вы такие эти вещи, которые мы прописали на многие годы, это независимо от того, что есть нацпроект, это то, что мы запланировали, должны это сделать. А нацпроекты именно нам помогают. Вот нам СКИ всегда ставит строительство клуба. Вы же всегда ставите же, да? Да. А вот нацпроект это дополнительное федеральное, да, именно дополнительная помощь, дополнительная поддержка со стороны федерального уровня, да, а мы должны заранее знать, республика сколько получит, по какой методике получит, да, эти деньги как будут распределены по улусам, по экономическим зонам и так далее, и с учетом, конечно, приоритетности. Поэтому я еще раз напоминаю, ну вот особенно Николай Анатольевич, я думаю, что ваш защитник, и который представлял в свое время культуру, я думаю, как экономист сейчас уже будет дальше продвигать и помогать команде Юрия Иннокентьевича, чтобы такие вопросы были решены. Так. Следующее, на что я хочу обратить ваше внимание, это кадры, которые решают все. Кадры. У нас всегда по культуре, я, поскольку курировал культуру, в принципе, ваши проблемы достаточно хорошо знаю, да, но сейчас вот конкретно я в своем комитете тоже образование, наука, культура, средства массовой информации, общественная организация у меня. Поэтому, в принципе, я рада, что я опять вернулась как в свою сферу, можно сказать, да, я готова помочь. А с другой стороны, по культуре всегда вот вопросы подготовки, переподготовки, повышения квалификации работников культуры, всегда вопрос, он достаточно сложный, проблематичный был. А в этом отношении, допустим, это конкретно сколько должны, это значит Минкультура в первую очередь очень хорошо должны работать с министерством, с Мединским, который в свое время нам артистский институт культуры и искусства хотел закрывать, да? Но мы же отстояли же этот институт, как специфику региональную, как межрегиональную и так далее, отстояли. Поэтому, в принципе, я в этом отношении тоже хочу сказать, вот команда, она должна быть сильная, а команда должна работать, в первую очередь, на федеральном уровне. И вот подготовка, переподготовка. У нас вообще не выездные. Вот я просто вот по всей Республике, нам СКИ это близко. Но с другой стороны, я когда в Виско приезжаю, а в тот раз я в Апанах была, да, по многим вопросам я была поражена. Просто там, разная ситуация. Я понимаю, что человеческий фактор, а с другой стороны, там, команда должна везде и, ответственно работать, да. Почему я так говорю? Тоже вот руководство УЛУСа знает. Я ничего не забываю, все равно каждый раз, когда приезжаю, я все равно напоминаю, да, в этом отношении. И то, что хочу сказать, что по цифровой культуре тогда я останавливаться не буду, но с другой стороны, опять-таки проблема, да, у нас просто очень уникальные, хорошие материалы есть, которые вообще остаются, у кого-то, да, или вообще бесхозными остаются. Вот ко мне обратился директор Национального кино-видеоархива, да, Андрей Владимир Спиридонович. Он говорит, у нас в УЛУСах ничего нету. Никто вот это хронологию, архив не ведет. А уникальные материалы, они пропадают. В этом отношении тоже, с одной стороны, это хорошо, что есть национальный проект. И используя вот эти ресурсы, сегодня возможности именно электронной культуры, можно эти материалы обновить, эти материалы сохранить, эти материалы передать. Да. В этом отношении тоже просто у меня практический совет, чтобы вы на такие вещи
обратили внимание. По творческим людям и так далее у нас таланты очень, очень хорошие, поэтому вы сами знаете, но с другой стороны это все сохранить, это все надо оставить для будущих поколений. Но какие суммы здесь, это цифры, по всей России если взять, эти цифры очень как бы большие, а по большому счету эти цифры не очень-то большие, да, это все будет на конкурсной основе. В первую очередь, это Министерство культуры, насколько грамотно, своевременно, качественно подготовить материалы и будут выигрывать в различных конкурсах. А если где-то вот на низовом уровне это будет отработано тоже плохо, да, значит своды материала мне кажется, не получится. На федеральном уровне выиграть будет очень сложно. Почему я на это акцентирую внимание? Это потому что нацпроекты, они все в основном на конкурсной основе. Да? Поэтому в этом отношении какие могут быть проблемы и риски, да? Это изменение существующего федерального и регионального законодательства, о чем уже говорила Никитична, закон о культуре. Я вот помню, мы в 13, 12, 13, 14 годах, но в 13 году приняли закон о культуре. Он получился более рамочным. Он рамочный. Он, в какой-то степени не максимально работающий закон. Я недавно встречалась в октябре месяце с творческой группой в Сахатеатре, да, которые намерены что-то сделать. А с другой стороны, Юрий Степанович, я хочу, чтобы вы подключили именно юристов, а у нас люди, которые культуру, они содержательно знают, но это как переложить на язык законодательства, чтобы действительно был очень хороший, уникальный закон о культуре. В этом отношении творческая группа работает, но с другой стороны, юристов сильных там не хватает. Поэтому в этом отношении, конечно, тоже надо подключиться, поскольку это вот какие-то региональные особенности и так далее будет на региональном, на нашем республиканском уровне. И далее это пойдет на федеральном уровне, если мы будем конкретно все объединиться и все вместе работать. Да? Будут приняты, конечно, много нормативных локальных актов. Да? От этого тоже будет зависеть, насколько успешно будет реализовываться у нас в республике национальный проект «Культура». Но будущий год – это год, международный год языков коренных народов, а здесь это одно из этих направлений – это сохранение российской гражданской идентичности. Да? А в наших условиях многонациональной республики, где есть у нас свой государственный язык саха, да, есть официальные языки, да, в принципе, этот год тоже нам может очень хорошо помочь. Год театра в Российской Федерации, конечно, карты в руки, и непосредственно надо сказать, что и объявлен проект. И год консолидации в Республике Саха-Якутия, а в Намском улусе это год Олонхо, значит, очень хорошо, что все это сочетается, и все это будет на пользу, можно сказать, развития, в целом социально-экономического развития Намского улуса. А работники культуры всегда они энтузиасты, всегда они нам хорошую атмосферу создают. Все большие мероприятия они проводятся с участием работников культуры. Я поздравляю вас с наступающим Новым годом. Пусть он приносит вам больше успехов, да, счастья, здоровья и творческого развития. Спасибо за внимание. Слово предоставляется директору Центра культурного развития духовности и народного творчества Зароднявой Елене Александровне. Пожалуйста. Добрый день, уважаемая Галина Иннокентьевна, Юрий Степанович, Феодосия Васильевна, Юрий Иннокентьевич, участники сегодняшнего совещания. Разрешите от имени работников культуры Намского улуса поздравить вас, наших дорогих гостей, с наступающим новым 2019 годом. В Российской Федерации культура возведена в ранг национальных приоритетов и признана важнейшим фактором качества жизни и гармонизации общественных отношений, залогом динамичного социально-экономического развития, гарантом сохранения единого культурного пространства и территориальной целостности России. В Намском улусе по состоянию на сегодняшний день функционируют следующие учреждения культуры. Это 4 детские школы искусств, Намская межпоселенческая централизованная библиотечная система с детским филиалом и с 18 филиалами в поселениях, в том числе 9 модельных библиотек, 2 музея, 23 культурно-досуговых учреждения.
Звание народное имеют 8 коллективов. В культурно-досуговых учреждениях Улуса работает 144 работника в 141,5 штатных единицах. Количество основного персонала составляет 82 человека. На сегодняшний день профессиональное образование из них имеют высшее профильное 36,5%, а среднее профессиональное 39%, иное 24%. Руководитель учреждений высшее профессиональное 56,5%, среднее профессиональное 26%, иное 17%. Значительный рост уровня образования произошел благодаря профессиональной переподготовке на базе среднего и высшего образования в Якутском колледже культуры и искусств, Арктическом государственном институте культуры и искусств, ресурсно-проектном центре Министерства культуры и духовного развития. По Улусу работает 386 клубных формирований. В детских школах искусств Улуса обучается 720 учащихся, что составляет 17% охвата из общего числа обучающихся в общеобразовательных школах Улуса. Из них по предпрофессиональной программе 212. В настоящее время в вузах и СУЗах культуры и искусства обучаются 39 выпускников наших детских школ искусств, а всего преподавателей по Улусу 52. Номская детская школа искусств имени Захара Винокурова в 2016 году по итогам реализации республиканского проекта «Музыка для всех» награждена комплектом духовых инструментов на сумму 360 тысяч рублей. А в 2017 году стала лауреатом 3-й степени в республиканском конкурсе, организованном Международным фондом детей Саха-Азии, и награждена денежным призом на сумму 150 тысяч рублей, на которые были приобретены музыкальные инструменты для народного отделения. А в 2018 году, в этом году, школа стала лауреатом общероссийского конкурса 50 лучших детских школ искусств России. За последние 3 года наши учреждения на улучшение материально-технической базы и текущий ремонт зданий получили из федерального бюджета 2 миллиона 634 рубля, из республиканского 4 миллиона 738 рублей, а из районного бюджета на поддержку коллективов художественной самодеятельности 1 миллион 106 тысяч рублей. Недавно, буквально на прошлой неделе, в нашем Улусе произошло радостное событие. Так, в рамках реализации федеральной программы «Сельский дом культуры» по проекту Всероссийской политической партии «Единая Россия» в поселке Кысыл-деревня Хатнаринского наследия открылось новое здание многофункционального центра. Нас, работников культуры, радует, что в указе президента Российской Федерации Владимира Путина о национальных целях и стратегических задачах развития Российской Федерации на период до 2024 года от 7 мая затронута национальная программа в сфере культуры. Основной идеологией этого проекта является обеспечение максимальной доступности к культурным благам, что позволит гражданам как воспринимать культурные ценности, так и участвовать в их создании. Так, для жителей села Намса уже давно стоит вопрос строительства Дворца культуры, открытие которого хотели бы приурочить к юбилейной дате 125-летию со дня рождения выдающегося государственного и политического деятеля Якутии Максима Кировича Амосова. В соответствии с утвержденным генеральным планом села Намса расположение проектируемого здания предусмотрено. В данном многофункциональном Дворце культуры будут размещаться, но планируется разместить Дом народного творчества имени Афанасия Шестакова. В данном здании сейчас проходит наше совещание. Это здание 1956 года постройки. МБУ Намская межпоселенческая централизованная библиотечная система, которая в данное время размещена в деревянном здании 1966 года постройки. Намское управление ЗАГС, который в настоящее время своего здания не имеет и размещается в арендуемом помещении здания «Алмаз Кредит Сервис», и Намский филиал Национального художественного музея Республики Саха-Якутия, который тоже в настоящий момент собственного здания не имеет и временно размещается в выставочном зале Намского педагогического колледжа. И Намский историко-этнографический музей в настоящее время располагается в здании с пристроями. Основное здание 1972 года постройки. На данном этапе проектно-сметная документация выполнена акционерным обществом «Якут-Агропром-проект». Стоимость работы составляет 2 миллиона 900 тысяч рублей. Проект находится на стадии государственной экспертизы. Строительство данного Дворца культуры позволит достигнуть показателей национального проекта «Культура», приоритетных целей стратегии развития региона. А со своей стороны мы, работники культуры, будем дальше работать во благо нашей республики, вносить свой вклад в дело развития духовно
нравственных ценностей, патриотического воспитания, сохранению национальных культурных традиций. Спасибо за внимание. Спасибо. Слово предоставляется Акуеву Прокопию Прокопьевичу, менеджеру муниципального бюджетного учреждения «Бизнес-инкубатор» Силанамс. Добрый день, уважаемые гости, жители Намского УЛУСа. Разрешите представить проект развития туристско-рекреационного кластера деревни мастеров. Намский УЛУС является перспективным центром развития туризма, обладающим благоприятными природными и климатическими условиями, развитой логистической схемой и необходимой инфраструктурой. Мероприятия, которые будут реализованы в рамках реализации данного проекта, обеспечат улучшение условий ведения предпринимательской деятельности для всех субъектов малого и среднего предпринимательства в сфере туризма. Данный подход обеспечит достижение необходимых показателей развития малого и среднего предпринимательства в Намском УЛУСе. Формирование ОТРК «Деревня мастеров» будет происходить поэтапно и по секторам, что можно отнести к благоприятной ситуации, способствующей привлечению в качестве инвесторов представителей малого и среднего бизнеса Намского УЛУСа. Комплекс четко состоит из 12 объектов. Выделение земельных участков под строительство объектов, подведение коммуникаций к этим объектам за счет бюджетов разных уровней создают уникальные возможности для привлечения инвесторов, индивидуальных предпринимателей и предприятий малого и среднего бизнеса. Разработка проекта вызвана необходимостью создания основы для развития малого бизнеса, для проведения на территории села Намсы эффективной политики в области поддержки занятости населения в условиях осуществляемости экономической реформы. Предусмотренные меры будут способствовать решению части проблем занятости и трудоустройства населения, улучшению социально-экономической обстановки в селе, развитию туризма и самозанятости населения. Туристско-рекреационный кластер вступает в правовые, экономические и другие отношения с государственными, кооперативными, общественными, религиозными организациями, гражданами в субъектах Российской Федерации, на территории которых осуществляется его деятельность, а также с иностранными государствами в порядке, установленном действующим законодательством в области международного права. Реализует в установленном порядке продукцию, товары и услуги, произведенные или приобретенные предприятиями и иными структурами, учрежденными кластером. Туристско-рекреационный кластер должен в доступной форме показать, каким образом формировалась материальная и духовная культура Намского УЛУСа. Архитектурно-ландшафтная среда комплекса позволяет применять неограниченное вариативное количество экскурсионных программ, при этом должно создаваться большое число дополнительных услуг. Экспозиция комплекса и туристско-экскурсионные маршруты ориентированы на посетителей и туристов различных возрастов и уровня осведомленности. Комплекс фактически является въездными воротами в Намский УЛУС и должны рассматриваться как ключевая точка для организации маршрутов и экскурсий в Намском УЛУСе. Площадка для размещения ОТРК «Деревня мастеров» имеет удобные подъезды непосредственно к объектам. Небольшое удаление от центра села Намсы представляет достаточную привлекательность для резидентов и потенциальных туристов комплексов. Основные направления деятельности – декоративно-прикладное искусство и народные промыслы, скульптурная работа, изготовление якутского хомуса, кузнечное дело, сувенирное производство, полиграфические услуги в национальном стиле, шитье национальных костюмов и ковров, живопись, изготовление якутских утварей и посуды, изготовление керамической продукции, услуги по строительству якутского балагана, зимнее оформление улиц, учреждение ледовыми фигурами, услуга гостиничных домов, услуга кафе, парк аттракционов для детей. Стоимость проекта составляет 56 миллионов 489 тысяч рублей, в том числе бюджет муниципального образования Намский УЛУС 4 миллиона рублей, согласно муниципальной целевой программе развития предпринимательства МО Намский УЛУС, бюджет Моленский наследник 500 тысяч рублей, софинансирование согласно муниципальной целевой программы поддержка малого предпринимательства и развития занятости в селе Намсы на 2012-2017 годы.
собственные средства резидентов 22 миллиона 595 тысяч рублей согласно разработанным бизнес-плану. Республиканский бюджет 6 миллионов 779 тысяч рублей. Включение в государственную программу развития предпринимательства Республики Саха-Якутия на 2018-2022 годы. И федеральный бюджет 22 миллиона 595 тысяч рублей, включением в национальный проект малого и среднего предпринимательства и поддержка индивидуальной предпринимательской инициативы. Сроки реализации проекта с 1 мая 2017 года по 31 декабря 2019 года. Строительство объектов резидентами до 2019 года. Газификации должны провести до конца 2019 года. Благоустройство территорий до 15 июня. Работа резидентов по предоставлению услуг началась с 1 мая 2017 года. Резиденты. Ядреева Яна Петровна. Пошив верхней одежды. Отличник культуры Республики Саха-Якутия, член Творческого союза художников Республики Саха-Якутия и Российской Федерации, участник конкурсов «Лучшие товары Якутии», выставки, ярмарки «Бизнес-экспо», «Саха-тревел», «Зимняя ярмарка», город Москва. Уваров Нергустан Николаевич, изготовление хомуса, мастер народного художественного промысла, член Ассоциации кузнецов и металлургов Республики Саха-Якутия, член Союза кузнецов России, член Творческого союза художников Республики Саха-Якутия и Российской Федерации. Слайд, пожалуйста. Прекратите, пожалуйста. Время, да? Тавакалова Лариса Ефимовна, изготовление керамических изделий, обладатель знака за вклад в развитие народного художественного промысла. Аргунов Василий Артемьевич, скульптор деревянных ледовых фигур, участник конкурсов «Лучшие товары Якутии», «Бизнес-экспо», «Саха-тревел». Петров Гаврил Гаврильевич, художник-скульптор, отличник образования, заслуженный учитель. Михайлов Александр Анатольевич, кузнечное дело, художественная ковка. Петрова Ольга Николаевна, полиграфические услуги. Бурцев Вячеслав Борисович, обучение детей художественному искусству. Власов Максим Александрович, изготовление мебели и гостиничные услуги. Петров Юрий Владимирович, изготовление полуфабрикатов из мясной продукции, летнее кафе, декоративные изделия. Винокурова Ирина Семеновна, гостиничные услуги, групповое семейное и индивидуальное размещение. Сафронова Ирина Ивановна, полиграфические услуги. И в заключение хочется сказать, срок окупаемости средств, заложенных в проекте, достигнет на 34-м месяце. Это достаточно быстрый период для возврата вложений, однако при ожидаемом росте спроса на услуги его можно сократить 1,5-2 раза. Оценка факторов и явлений, влияющих на развитие проекта, а также анализ сильных и слабых сторон проекта показал, что его реализация представляет собой выгодное вложение средств. Спасибо. Спасибо, Прокопий Петрович. Сейчас Герман Герасимович и Юрий Вячеславович не будут выступать. Вопрос по строительству Центра культуры села Пана Галина Никитьевна взяла под личный контроль. Юрий Степанович тоже это все знает, все в курсе. По строительству Дома культуры села Хатрык сначала мы разработаем проектно-сметную документацию, проведем экспертизу, и потом будем говорить с нашими депутатами, нашим министерством. Слово предоставляется Сафроновой Майе Романовой, директору МУ Намской поселительской специализованной библиотечной системы. Добрый день, дорогие гости, уважаемые гости. Я выступлю тезисно именно в рамках национального проекта культуры и выступлю именно на практике, как можно реализовать этот проект по стратегии развития Намской НЦБС до 2024 года. Буквально на днях президент Российской Федерации провел в Санкт-Петербурге заседание Совета по культуре и искусству, на котором обсуждались вопросы формирования и реализации национальной программы «Культура».
где выступил наш президент Российской библиотечной ассоциации господин Афанасьев с предложением увеличить финансирование именно по части комплектования. Именно по части комплектования детской литературы в муниципальных библиотеках России. По объему комплектования у нас основную силу по 131 закону носят именно муниципальные поселения. Будучи директором 10 лет, эти цифры были очень разные. 10 лет назад нам выделяли 89 тысяч именно на комплектование раньше, а сейчас муниципалитеты выделяют нам 3 миллиона именно на комплектование. Но эти цифры именно мы делим на библиотеку на 2 цифры. Половину мы именно на комплектование фондов отдаем, а половину на подписку. Получается вот разные суммы. В этом здесь уже играют нормативы. По поселениям у нас получается очень разноемкие цифры. Именно вот, допустим, в Арбынцах, во Фрунзе, в селе Искра по уровню, по количеству населения у нас фактически цифры очень маленькие получаются по части комплектования. Допустим, 7 тысяч выделяется по нормативу, по нормативу Министерства финансов. 7 тысяч именно на комплектование выделяется. И благодаря раньше нам по проекту партии «Единая Россия», слава богу, нам выделяли раньше по 120, по 200 тысяч с федеральных денег. Мы были очень рады именно на такие деньги. И в этом году этот проект продолжается, но уже со смехотворными суммами. Галина Никитина, нам выделили на 12 тысяч именно вот с федеральных денег вот на комплектование. И получается, вот эти же наслега мы из этой же суммы мы выходим из ситуации. Это по части комплектования. Второй вопрос. По интернетизации и модернизации библиотек. Что сказать? Но ситуация улучшается. С будущего года мы подключаемся, все поселения подключаются к оптоволоконной системе, да? Да, Юрий Никитич? Угу. Все поселения будут подключены к оптике. Даже учитывая населенные пункты, отдаленные населенные пункты, Салбанцы, Заречных и Искры. Угу. Ну, у нас в плане, допустим, подключить до 20... Покажите, вот, почему не показываете цифры? Данных... Так, сейчас к доступу, вот по цифрам, вот если показать, доступ к интернету сейчас, к доступу к интернету подключено по годам, в 2018 году 18 филиалов. А у нас в плане стоит, мы должны подключить до 20, у нас стратегия разработана, подключить 100% подключение ко всей, к высокоскоростной системе интернет. Кто у нас оператор интернета? Ростелеком, единственный поставщик. Да ведь? И играем уже с их расценками, с Ростелекомом. Пока ТТК и разные эти провайдеры еще к нам еще не предложили свои услуги. По ведению электронного каталога, конечно же, эту нагрузку ведет Центральная библиотека, также будет вести. Мы подключены к общей системе ОПАК Global на базе Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия.
И планируем, конечно же, увеличить эти цифры по дорожной карте. Планируем по объему от 15 185 каталогов уже каталогизировать. Так, что еще сказать по части работы? Конечно же, квалификация работников. Квалификация работников ведется на уровне национальной библиотеки. Но мы хотим, вот все руководители республики, директора республики, ежегодно просим сами, как руководители, как менеджеры современные, хотим обучаться вот на уровне уже на уровне федерального уровня. Вот в этом и помогла бы вот этот национальный проект. Там как раз и есть программа, да? Ага. Вот начиная в апреле мы планируем все директора с помощью методистов Национальной библиотеки планируем выехать в Москву, собираем свои кровные деньги, чтобы поехать на обучение на базе РАКС по менеджменту культуры. Что еще сказать? Вот по кадровому обеспечению у нас по стратегии мы планируем обучить всех специалистов. Сейчас в данное время обучается 7 специалистов на базе АГИКИ. Направили 7 специалистов с неполным образованием или с неполным высшим образованием. Основной персонал у нас у меня по цифрам. Так. Ну, количество библиотек по Намскому улусу у нас 20. Из них требуют капитального ремонта 3 библиотеки, аварийных 2 библиотеки. У меня в оперативном управлении 20 библиотек находится. Так, компьютеров с выходом интернета у меня по центральной библиотеке 26. И общее число библиотечных пунктов 98. По программе Министерства культуры создания условий нам присвоили статусы 7 модельным библиотекам. Перохомуставская, Никольская библиотека, Бетюнская, Мадутская библиотека, Хатырыкская, Тюбинская библиотека носит статус модельных библиотек. И наша цель, конечно же, на базе вот центра культуры и духовности стать именно модельной библиотекой из 6 вот библиотек на уровне района. Что еще сказать по модельным библиотекам? Ну, работа ведется совместно с УЛУСом. Мы уже в курсе дела, сколько объема финансирования будут выделяться обществу. На муниципальном уровне планируется по модельным библиотекам 10 миллионов, да, на оснащение и модернизацию. А 5 миллионов именно будет выделяться на поселенческом уровне по модельным библиотекам. Будем работать, будем действовать. Ага. Спасибо. Сейчас мы приступим к вопросу, предложений. Давайте предложения, у кого есть какие. Сначала представьтесь, потом... Добрый день, уважаемые гости, директор Намской детской школы искусств имени Захара Винокурова. Ну, мы сейчас услышали, да, от Федосии Васильевны, то, что ДШИ находится давно в 2 ведомствах: Министерство образования, бюджет, да, и ведомство у нас Министерство культуры, да. Ну, к нам ближе Минкультуры, так как мы готовим трехступенчатая подготовка идет, да, специалисты культуры, деятели культуры. Поэтому, ну, скорее на Минкультуру, но сейчас вот деятельность наша идет как по согласованию 2 министерств Российской Федерации, да, образования и культуры. Ну,
у нас в проекте, конечно, радует то, что включены вот оснащение музыкальными инструментами, да? Но мы мечтаем, конечно, в будущем о строительстве типовых детских школ искусств. Ну, в 2017 году, 8 июля, вышло решение коллегии медицинской культуры Российской Федерации. И там говорится, да, о том, что будут отбираться, ну, сейчас идет отбор типовых проектов детской школы искусств, лучших проектов от регионов России. Но у меня предложение такое, помечтать и сделать хороший проект в республике Саха-Якутия, типовой, хороший, отвечающий требованиям Санпина, ну, всем пожарным требованиям, проект ДШИ. Потому что республика, конечно, это отвечающие требованиям нашего времени ДШИ очень мало. Последние ДШИ, которые введены, вот Покровский, там, Ангельский ЛУС, они, конечно, по квадратуре, конечно, не отвечают, по-моему. Да, мы же ездили, смотрим, да? Это, конечно, как типовой такие проекты не пойдут. Поэтому в настоящее время нужен хороший типовой проект. У нас республика, конечно, заботится о своих будущих кадрах культуры и искусства, поэтому надеемся в будущее. Это обратят на это хорошее внимание, да? Вот у меня такое предложение. Сделать хороший проект ДШИ, чтобы там отобрали в Россию, да, и внедрить в это будущее. Спасибо. Еще, пожалуйста, у кого какие предложения? Добрый день. Парникова Александра Алексеевна, директор Дома народного творчества имени Афанасия Федоровича Шестакова. В нашем учреждении работают 24 штатных единиц, 17 специалистов. Специалисты у нас все имеют, 11 специалистов имеют высшее профильное образование, 8 специалистов имеют образование среднего профильного уровня. В год мы работаем по муниципальному заданию учредителя нашего администрации муниципального образования «Ленский наслед». В год мы проводим муниципальный заказ более 100, а также каждый специалист проводит свой авторский проект, и у нас работает 35 формирований по 5 отраслям. Это вокал, танцевальное искусство, театральное искусство, фольклор и декоративно-прикладное искусство. В этом году наш хореограф Мария Спартаковна Попова победила в гранте Госмолодежи Российской Федерации и получили 500 тысяч и софинансирование от бюджета 100 тысяч. И на эти средства мы шили национальные костюмы, участвовали в российском заочном конкурсе, победили и участвовали в международном фольклорном фестивале, это Венгрия и Сербия, стали победителем. И у нас все формирования участвуют во всех улусных республиканских конкурсах, фестивалях, и участвуют показатели очень хорошие. А также работаем на коммерческой основе. Это значит, что в этом году, в 2018 году, внебюджетные средства поступили в кассу 1 366 тысяч. И авансовый счет еще там есть, 100 с лишним. И показатель в этом году у нас в бюджетке, скажем, хорошее. Здание у нас 56-го года стройки, функционирует уже 62-й рабочий сезон. И в таком здании старом, да, деревянном, мы своими силами каждый год ремонтируем,
приобретаем оборудование и кабинеты тоже оснащаем. Ну, хотелось бы в ближайшие годы поработать в Дворце культуры в Новом. И хотелось бы вот концепция нашего улуса по культурной части, да, дальше развивалась. И с такой целью мы работаем. Спасибо. Спасибо. Еще есть желающие? Жирков Евгений Геннадьевич, председатель Национального совета муниципального образования Хатанадырский наследник. Я вижу, даже в основном... Извините, пожалуйста. Давайте коротко и ясно предложение. Понятно. Меня интересует такой вопрос. Вот постановление правительства Республики Саха по 202-му. Юрий Степанович, Галина Никитина и Федосия Васильевна, ваше мнение по стандартам? Это касается оптимизации работников учреждений культуры. Какое мнение это должно быть? Исполнять? Постановление правительства принято, я член правительства. 202-е, я, правда, еще не был министром культуры, но оно принято, если не ошибаюсь, в июне этого года, правильно? Да. Значит, в этом году министерство выработает рекомендации по модельному штатному расписанию к каждому ЛУСе, согласно это постановление. Там так и написано же, одно поселение, одно КДУ, правильно? Так и написано, да. Да, в течение 2019 года будем обсуждать, привлекаться. Я уже с вашим главой и заместителем по экономике обсуждал это создавшееся положение, учитывая ваш хатанаринский наследие, особенности его, да? Постановление, оно действует, оно будет реализовываться. Вы можете вносить предложения для того, чтобы, как это всегда, когда постановление принимается, но в целом по республике принято. Никто же не знает, что в хатанаринском наследии собралось там сколько у вас? 3 варианта, да? Графский берег, там Красная деревня, да? Да, вот уникальности должны быть учтены, мы внесем изменения, если докажете предмет такой. В целом постановление говорит о том, что какие культурные досуговые учреждения будут в зависимости от количества жителей. Поселений от 100 до 500 человек одна штатная, один штат, от 500 до 1000 человек другие штаты, от 1000 больше количество людей, которые работают в сфере культуры, будет зависеть от количества людей, которые живут в этом поселении. В одном поселении предполагается, чтобы было одно культурное досуговое учреждение. В вашем случае, вот то, что недавно открыли, да, Красная деревня, прочие вещи, мы можем внести изменения в это постановление. Вносите предложения, мне уже внесли ваши коллеги, глава работает в этом направлении. Подключайтесь. В течение года 2019 года это будет какой переходный период на новую систематизацию. У нас в республике за советское время сложилась практика, правильно? Сколько человек когда работало. И мы каждый год в Министерство финансов шли от достигнутой базы прошлого года. Сегодня принято решение в этом году систематизировать процессы в зависимости от количества людей в библиотеках, от количества пользователей, в зависимости от площади, которая убирается для вспомогательного персонала. По разным критериям мы будем формировать модельное штатное расписание. Они не секрет, они придут к вам тоже. Будем обсуждать, принимать соответствующие решения для того, чтобы внедрить эту жизнь, для того, чтобы и в Намском УЛУСе, и в Усолтанском, Мегне, Кандалском, Вилюйском, в разном УЛУСе у нас каждый понимал. Просто так сложилось, у кого-то там 12 человек работает, а у кого-то 8 человек работает. Просто непонятно, почему так сложилось. Хотя количество жителей одинаковое. Значит, у всех будет 10, среднего такая показатель. Поэтому система, она не зависит от места, где находится, независимо зависит от показателей. У нас 444 поселения в Республике Саха-Якутия. Значит, столько будет клубов. 444. Возникнут вопросы в районном центре. В районном центре должен быть 1 клуб или 2 клуба? В зависимости, наверное, от населения. Нет, 1 большой, наверное, клуб, правильно? В зависимости от населения может быть количество работников только здесь, да, 12 или 20 человек будет работать. Вопрос в этом. А у нас в районных центрах так сложилось, что есть районный центр и районный дом культуры, правильно? В некоторых улусах по 2 есть. Одно клуб для центрального поселения, для товарища Новгорода, правильно? А другой для районного, районный дом культуры некоторых. А где Исех и Ланхо прошли, там получилось тоже, да, дом. Исех, дом Ланхо, кто содержит его? Тоже муниципальный бюджет содержит. Сколько тогда получается там учреждений? 3 получается. 2. В городе Алдане получилось 4 учреждения культуры. А должно быть одно. Естественно, будет одно учреждение культуры с одним директором.
ну, с 3 филиалами, возможно, на первый период, количество людей, работающих, будет приведено в соответствии с количеством проживающих в этом поселении людей. Где-то будет увеличение, где-то будет уменьшение. То есть, вот, пока такой приказ появится, будет предмет наших горячих споров, встреч, доказательств. Ваши же коллеги здесь работают, они в правильном направлении работают. Возможно, если хотите, давайте Намский УЛУС предложим как экспериментальная площадка следующего года. Поработаем вместе. Я люблю приезжать в Намский УЛУС. Коллег всех знаю. Все понятно. Спасибо, Юрий. Немножко комментарий я тоже хочу сделать по данному вопросу. Во-первых, это рекомендации, да? Вы на муниципальном уровне сами принимаете решения. А с другой стороны, есть много механизмов. Я конкретно, поскольку отрасль образования хорошо знаю, да, в свое время тоже ставились вопросы закрытия вообще малокомплектных школ. А мы, обойдя все федеральные нормативы, сохранили. Хотя до сих пор нас ругают, а если мы тогда в 2005 году закрыли все малокомплектные школы, у нас есть маленьких сел, да, и не осталось бы, наверное, осталось бы, наверное, только половина или 1/3, да. В этом отношении я хочу сказать, что у нас всегда должна быть своя позиция, и мы должны доказывать. И теперь один выход. Я тоже Кобяйский УЛУС хочу сказать, да. Мы в самое депрессивное село Батамай приезжали в свое время. Там ничего не было, да. Мне клуб показали, в котором здание с печным отоплением, хотя в школе рядом конкретно там отопление все было, в этом все окна были заколочены, да, вот такое отношение было, да, я по приезду с Андреем Савичем тогда тоже очень много по этому вопросу. А потом же, в принципе, мы с Галиной Никитиной, правительство решили, давайте поддержим это село. Построили школу-сад с большим спортивным залом на 24, по-моему, тогда детей было, да. А сейчас село как развивается, я вижу, как развивается село. Поэтому не зря же сейчас говорим, или Енгры, да, где школа, центр дополнительного образования, это школа искусств, интернат, тоже многофункциональный комплекс, да. В этом отношении тоже можно посмотреть. Не ради экономики только, да, именно для людей, для населения республики. В этом отношении некоторые решения можно найти, да, чтобы конкретно с учетом конкретной ситуации. Или я помню, когда мы ездили с отчетом правительства, 2005, 2006, 2007 годы, когда сокращали койки места и так далее, тоже очень много что. А сейчас вообще на федеральном уровне уже говорят, давайте возродим, да, конкретно ФАПу везде построить, да, сломать, а потом строить. Это, конечно, сложно же. А в этом отношении я хочу, чтобы культура тоже конкретно, да, в этом отношении, наверное, очень обоснованно, объективно тоже посмотрела свое развитие. Добрый день. Так, в России на следующий год объявили годом театра в республике, год консолидации, в Намском УЛУСе год Олонхо. И в селе Намцы, Ленский наследник, мы объявим годом культуры, следующий 2019 год. Олонхо, культура, это все там сочетается. И сегодня, как выступающая Елена Александровна сказала, объявила, что у нас проект Дворца культуры готов. Проект есть, сейчас на экспертизе. И у меня конкретный вопрос, да, из каких источников можно построить Дворец культуры в селе Намцы. И к 125-летию Максима Кирилловича Амосова можем ли мы войти в этот дворец культуры? Ага, спасибо. Давайте я вернусь к вопросу, который задавали по размещению учреждений культуры, и не только учреждений культуры, и учреждений вообще социальной сферы. По большому счету, уважаемые коллеги, мы все прекрасно с вами знаем, вы все современные сегодня люди, все пользуетесь современными технологиями, все мы говорим о цифровой экономике, прихода цифры в наши социальные сферы, то
как вот мы с вами хотим, не обращая на эффективность использования и не нарушая качество предоставления услуги, сохранить все так же, как это и было. По большому счету, я не хочу приводить перед таким хорошим светлым праздником, Новым годом, такие вот примеры, как Федосия Васильевна говорит, она правильно говорит. У нас есть как раз таки сфера культуры, где есть дома культуры, были, по крайней мере, которые по своей жизни, я знаю, штатные единицы были утверждены, люди работали, а посещения в клубах не было, клубы просто закрыты. Вот понимаете, как мы уже не можем с вами допускать вообще таких вот ситуаций-то. Поэтому все мы должны понять, чтобы вот вопросы, которые связаны с не нарушением и не уменьшением качества предоставления услуги, но с точки зрения уже внедрения современных технологий, оно должно быть, мы от этого никуда не уйдем. Вот не уйдем. То, что сегодня Юрий Степанович говорил о цифровизации библиотечной системы нашей национальной библиотеки, я тоже зарегистрировалась в нашей национальной библиотеке. Получила себе как бы шифр и работаю, и могу любую информацию в национальной библиотеке, сидя у себя в кабинете, получить, заказать в течение там 10-15 минут, мне выдадут все, что я пожелаю. Поэтому мы к этому будем стремиться и пойдем по пути каких-то замедленных таких вещей. Нам президент говорит, мы отстанем, и потом нам просто не догнать мировые экономики. А вот то, что касается строительства Дома культуры, да? Юрий Степанович, я, наверное, правильно скажу, что сегодня есть 999-е постановление правительства Российской Федерации, есть инвестиционная программа и постановление на уровне Республики Саха-Якутия, есть определенный порядок включения объектов, строительства объектов в инвестиционную программу. Пока не будет окончательно утверждены все проектные дела, разговора быть не может. У вас еще нет экспертизы, так? Нет, подождите. Вот я сейчас вам скажу, как мы сегодня на федеральном уровне пытаемся получить какую-то помощь для строительства крупных наших объектов. Я не буду называть какой-то объект. Вот есть один, который у меня теперь как бы вот в приоритете, да? Я прихожу и говорю, ну включите в программу наш объект. У нас ПСД имеется. А мне говорят, Галина Кентина, экспертиза. Я говорю, она будет. Когда? В ноябре. Следующий раз я говорю, ну включите объект в программу, уже все, вы сейчас закроете эту программу, а где экспертиза? Она будет в декабре. И вот сегодня у нас с вами какое число? 25-е? А экспертизы по объекту еще нет. Понимаете как? Вот когда все будет готово, если есть у нас проектная документация, есть у нас экспертиза, а экспертиза у нас ставит с вами последнюю точку, да, на стоимости объекта. Это самый важный элемент, то, что должно быть. После этого, я думаю, Юрия Степановича будем смотреть, да? Это один момент. Второй момент. Исходя из схемы размещения, я надеюсь, вот к тому моменту вы тут определитесь по всем тем уже принятым решениям правительства Российской Федерации, Республики Саха-Якутия, где и какие как объекты будут размещаться. И определимся с очередностью. Потому что у нас есть один объект, который с Юрием Степановичем сегодня тоже объясняли, и были по этому объекту есть вся документация этого пана. Мы его сейчас будем двигать, этот объект. Я вот по приезду в Москву буду разговаривать с Министерством культуры, и мы будем определяться. Я вижу, есть потребность, но давайте мы сделаем все последовательно. И тогда уже вернемся к этому вопросу. Спасибо. И если добавить, вот, Галина Никитина, да, вот летом мы все знаем, был наш глава Алексей Сергеевич Намского Лусы, так доводим еще временно исполняющего обязанности главы. Вышло
вышел протокол, перечень поручений. И на основании этого там конкретно прописано, что строительство Дворца культуры села Нарвцы будет проведено за счет средств Фонда будущих поколений. Мы этот вариант тоже с Юрием Степановичем отрабатываем фондом. До 2020 года, конкретно до конца 2020 года мы в очередь не попали. Рассчитываем 2021 год. А зачем вы задаете тогда вопросы, если у вас есть уже протокол? Есть поручение. Зачем вы задаете вопрос, если есть поручение? Но я придерживаюсь следующего. Даже если есть поручение, Арсений Сергеевич никогда не пойдет на нарушение того, что объект будет строиться без документов. Ваша задача, вы со своей стороны выполните то, что вы должны сделать. Есть же, вот сейчас шар на вашей стороне. Документы будут, ведь вы же реально понимаете все, что стоимость объекта, последняя точка, это экспертиза. Понимаете? И сейчас никто, ни на каком уровне, без документов, вы же сами потом вот критикуете всех, и вся, и правительство, и муниципальную власть, и власть поселений, о том, что как это объект начали строить, а документов, оказывается, нет. Критикуем же? Критикуем, пишем, говорим, что объекты строятся без документации. Давайте быть последовательными. Будет документация, поручение тем более есть. А там отрабатывайте, Юрий Степанович. Все эти вопросы тоже в курсе. Есть поручение, задаем вопросы. Спасибо. Добрый день. Никольский музей землепользования, Прасковья Романовна Протопопова. У меня такой, как бы сказать, тоже вопрос оптимизации волнует. И у нас в Намском улусе 2 музея и 1 филиал. И наши работают уже по программе КОМИС. И наши музейные экспонаты идут по госкаталогу и уже идут к фондам Российской Федерации. И как бы уже это наш, ну, как бы статус наших музеев тоже не улусного уровня, мы тоже работаем с информатизацией, с интернетом. И вот у меня вот узко такой вопрос. Село Никольский, вот проезжали, наверное, до Намцев, и это маленькое село имеет очень большое историческое событие, история гражданской войны, история первых земледельцев. И мы вот начали работу с проекта «Историческое поселение», как бы историческое поселение, Никольская Слобода, там имеются дома бывших землепашцев, и вот хотим сохранить эти дома, и начали как бы с разработки технических документаций, и хотим войти в туристический кластер. И вообще вот село маленькое, вот сказали 500 человек, вот 500 человек, маленькое село. И меня волнует сокращение оптимизации. Вот такой вопрос. Можно я попробую ответить на ваш вопрос? Да, Юрий Степанович ответит сейчас на ваш вопрос, а я хочу просто вот еще раз как-то, может быть, и мое там сознание, и ваше сознание немножко поменять. Вот я, ну знаете, наверное, я работала в Оленьке. Значит, я очень люблю как бы свой район. И в одну поездку, когда мы были с отчетом правительства в Оленьке, состоялся прием граждан. И ко мне пришли активисты, которых, в общем-то, делегировала жители села Джилинды, по вопросу строительства детского сада, по-моему, да, Федосия Васильевна? Да, по строительству детского сада. Харилак, да, Харилак. И мы с ними долго-долго беседовали, я спрашиваю, а почему вот в таком небольшом селе
вы обязательно хотите, чтобы мы построили детский сад. У нас есть пример Кобяйского района. Давайте построим. Очень хорошая школа, сад совмещенный, и там вот даже совмещенный спортзал. С одной стороны, допустим, когда идут занятия в школе, дети занимаются в этом спортзале, а в выходные дни есть как бы двойной вход, население приходит заниматься в выходной день, там, допустим, взрослое население в этом спортзале. На самом деле, типовой проект этот очень уникальный, очень отличный. Я говорю, давайте мы построим вот такой. Мне говорят, нет, и все, мы хотим отдельный детский сад. Я долго добивалась, почему именно хотим мы отдельно все. Школу, сад, спортзал. А мне потом говорят, Галина Иннокентьевна, а заведующих же будет и директоров-то 2, а если один-то будет, то 1, так вы как вот только поэтому мы так хотим-то. Понимаете как? Но мы давайте уже как-то вот будем немножко по-другому заботиться не о том, чего нам там надо, да? Я понимаю, что с занятостью населения все эти темы должны решать. Мы должны решать, да? Но, однако, мы должны все-таки на первую позицию ставить, чтобы людям было удобно, чтобы люди получали качество, жители наши получали нормальное качество, да? Вот они, ведет тоже директор школы сада, он один-единственный директор, как бы и спортзала, и школы, и детского сада. У него, сколько детей у него было в Кобяйском? Нет, своих 5, по-моему, или 8 детей. Нет, у директора школы. Не помните? И вот он 2 детей ведет детский сад, заводит сразу, остальных отправляет в школу, 3 там на секцию в спортзал. Понимаете как? Населенный пункт, село маленькое, все как бы доступно, и в наших вот климатических условиях это же очень удобно. Вот хотела еще раз вот обратить наше с вами внимание, что не нужно относиться к решению правительства Республики Саха-Якутия, как мы говорим, об оптимизации, как таковой оптимизации. Просто взяли, закрыли, забыли, и, извините, самое главное, что у нас есть, это не допустить снижения качества услуг для населения, вот это вот мы не должны допускать. Галина Иннокентьевна все ответила. Ну вот смотрите, да, я приеду и подпишу этот приказ для того, чтобы не спрашивать. Тогда будет предмет для обсуждения, правильно? Вы сейчас спрашиваете, будет ли сокращение, не будет. Я подпишу приказ и отправлю. Кто у нас начальник управления культуры? А кто у нас старший по культуре? Нам Зарудняева Елена Александровна. Она как директором куда, видимо? Она сейчас была. Да. Вот. Вот она и получит. И вот будем работать дальше. По музеям. Для чего вообще музеи делаются? Чтобы сохранить там занятость, чтобы был как бы тема, да? Вот Галина Иннокентьевна рассказывает про Оленёвскую УС. Я вспомнил, не хотел говорить. Но вот у нас в Оленёвском УСе, кстати, к сожалению, как раз есть один государственный музей. У меня правительственное решение, если его закрыть в этом году. Ну как, я перевести его в муниципалитет от этого, да, потому что он содержится за счет, я даже не знаю, я не могу с этим директором встретиться, только по телефону разговаривать, там у него 1 или 2 штатные единицы, и она сидит работает. Показателей нет, никто не ходит, потому что все уже там как бы устали ходить в этот театр, только первоклассники приходят, наверное, те, которые пришли в школу, да, они приходят, вот 30 человек и все. А показатели у музеев должны быть, сколько человек ходит и посещает. У нас в Республике Саха-Якутия, вот Вячеслав Анатольевич любил такие вещи говорить, наверное, многим не нравилось, что у нас республика музеев и юбилеев, помните? У нас одни распоряжения правительства юбилей и одни распоряжения про музеи. У нас в каждом поселке есть музей, в каждом населенном пункте может быть 2 даже. Ничего страшного. Это наш как бы менталитет, значит хорошо, мы сохраняем ценности для других поколений. Но надо думать о том, что, насколько я помню, наши рекомендации по штатам музеев, они зависят от количества экспонатов, которые в этом музее содержатся. Если оно позволяет держать музей, значит музеи будут сохранены. У нас Сергей Степанович по музеям готовила, музей Ярославского готовил, да, это не ты, да, как бы, или у тебя нет специалиста? Ты только чисто по ГДУ, да? Но у вас вот будет возможность немножко пообщаться с коллегами для того, чтобы вот много вопросов, которые задают, вы попытаетесь им объяснить, почему и прочее, если вот Хатан-Алинский наслед действительно имеет такой исключительный, что у него 3, как бы, да, вот поселения в один наслед входят, мы учтем, внесем изменения в распоряжение. Я согласен, думаю, я убедю состав правительства для того, чтобы, ну, понимать наши некоторые особенности каждого района или там каждого УСа. Хорошо?
Ну вот по музеям там особо сокращений не было. Мы примерно фактически сохранится. Но в будущем я бы хотел о том, что музей существует не для того, чтобы там кто-то приходил и получал зарплату. Музей существует для того, чтобы люди в них ходили и обеспечивали, как бы содержание. Я, наверное, расскажу как сказку музея, который содержит за свой счет. Наверное, в республике Саха-Якутия это невозможно. Но мы к чему должны стремиться? И вот на прошлой неделе, на этой неделе был в Икёле. Там 2 у нас государственных музея. Я у директора спрашивал, вот сколько стоит вход в музей? Ты почему с нас деньги не берешь? Вот я даже член правительства, я обязан заплатить эти 50 или 100 рублей, потому что это норма жизни. Он говорит, ну я как могу вас взять-то, вы же там министр, начальники приехали, раз. Издалека вот, когда приезжают люди, я им тоже показываю бесплатно. Но я же говорю, ты же государственный музей, вот ты неправильно поступаешь. Ты за счет государства хочешь быть добрым, да? Есть регламент. Любой человек, который пришел в этот музей, должен заплатить 50 или 100 рублей. Мы должны его сделать нормой жизни нашей. Вот это есть как бы наша задача первая. Во-вторых, ну по жизни так получилось, что я был в Голландии, да, в Амстердаме. Амстердам это город музеев. Он содержится за счет музеев. Музей Ван Гога, наверное, сегодня прийти и зайти туда невозможно. Стоит немалые деньги. Но чтобы туда попасть, там всего 200 картин, надо заплатить деньги и отстоять очередь. На следующий день записаться. Очередь стоит как мавзолей. Он не требует каких-либо дополнительных денег от государства. Он содержится, этот музей, за счет того, что мы ходим в этот музей. И логика, когда человек создал музей, она должна быть такой. В музей должны ходить мы, и содержать этот музей должны мы. Люди, которые интересуемся этими ценностями. Если никто его не ходит в этот музей, значит музей надо объединять с другим музеем, куда ходят люди, или что-то менять. Ну, это мое так личное мнение, может быть, оно не совсем совпадает со всеми. Думаю, как бы дальше. Или есть музей «Парк цветов». В один день, когда я был, туда пришли там, они там, электронное табло стоит, сколько человек посетило этот музей, туда пришло ровно 1 миллион человек в этот парк, в один день. Стоимость была 22 евро. То есть в этот музей в этот день заработал 22 миллиона евро. Они работают всего 2 месяца. Остальные 10 месяцев они готовятся для открытия. Мы сможем где-то создать такой музей, куда ходили бы люди и платили деньги. Ну, получается, возможно, мы хотели создать музей мамонта, да, видите, чтобы приезжали весь мир, да, Всемирный музей мамонта. Вот такие идеи у нас в республике есть. Мы к этому должны потихоньку надвигаться, создать такой музей, который действительно нуждается всем поколениям людей. Неважно, только живущим в Якутии, Российской Федерации, может быть, в всемирном мире. У нас был один удачный пример, наш якутский, когда мы увезли мамонта, голову мамонта. Японию, Саппоро, да, это был экспо, его посетило 1 миллион человек. Вот этот наш это сам. Он, кстати, что-то стоил или что-то такое, и японцы были очень благодарны, что мы привезли эту голову юкагирского мамонта, и они долго просили его отдать им, ну, чтобы он продолжал приносить доход. Вот, например, музей, в котором находится мамонт или мамонтенок, должен приносить доход и как бы существовать за свой счет. Но сегодня у нас сложилось так, что есть муниципальные музеи, есть государственные музеи. Пока эта сеть устраивает. Нам в Смолусе тоже у меня находится филиал государственного музея в селе Хатари, правильно? Вот пока так, как есть, но мы должны развивать о том, чтобы в эти музеи мы ходили, все ходили, чтобы музеи развивались, появлялись новые экспонаты, что-то новое. Мы познавали мир через эти музеи, прочее дальше. Вот библиотека тоже, да? Зачем люди ходят в библиотеку сейчас? Вот главная библиотека. Читать ходят люди или зачем ходят в библиотеку? Хорошо. Откуда у вас появляются новые клиенты? Откуда у нас? Школьники же, правильно? В основном массу составляют школьники, правильно? И молодые люди, которые собираются сдать единый госэкзамен, поступить и прочее. Они ходят читать газету, да? Фактически, да, Хорошо. Или у вас бесплатное пользование интернетом? Это есть тоже. Тоже действует. Видишь, вот мы должны в библиотеке тоже так ориентировать, чтобы сюда приходили люди. Зачем-то, да? За знаниями. У вас дома все ли дети читают? Это же большая проблема будущего поколения. Мало кто читает, правильно? Они все играют в компьютер, играют в игры, но читают уроки очень редко. Наверное, когда сдают экзамены, или вот 30% учащихся мотивированы, что будут дальше поступать, станут там специалистами и прочими вещами. Поэтому мы должны обратить в библиотеке такой хайп, такой поднимать. О том, что если ты прочитаешь эту книгу, ты станешь красивым человеком, да? Или красивой девушкой. А здесь станешь сильным мальчиком. Ну вот, примерно так рекламировать надо, чтобы библиотеки как бы не умерли.
С развитием интернета в любом случае библиотека страдает. И музей, если мы перейдем в виртуальную часть музея, он тоже будет страдать из-за того. Мы должны там рекламировать только, что в Намском Лусе, в селе Католик, находится такой экспонат, который надо увидеть, как бы священное дерево. Так? А в Арбынцах, надеюсь, музея нет? А? Молодец. Да. Если там есть музей, музеи должны быть доступны. Я это без просто говорю, да, о том, что если что-то есть, то там должно быть оно полезно ископаемое. Там внутри находится только там, и мы туда едем. Вот в Татарском Лусе, когда был, Мандар уже есть, нас как бы светил. Юрий Степанович, я вам расскажу, что такое культура, но для этого надо ехать там, чтобы у него жить, пожить, и он мне расскажет, я, наверное, изменюсь, я обещал весной туда поехать. Хочешь, поедем вместе. Вопрос-то в чем? Он хочет построить этот Ураса из бересты. И хочет его поставить именно в этом поселке. Я говорю, а кто приедет смотреть его? Он говорит, ты посмотришь, говорит, вот здесь будет Мекка. Все будете сюда ездить и смотреть эту Ураса. Будем ездить? Вот видите, вот как-то так работать надо для того, чтобы, видимо, вот к чему-то вот стремиться к этому. Потому что культура сама по себе, я уже вот за 2 месяца работы думаю, это непростая, очень сложная сфера деятельности, которая не поддается математическому расчету. Надо что-то сделать необычное, а в целом структурно, вот как бы так, как должно быть сложить в системе образования, там, в системе спорта и прочее, у нас, видимо, не получится культура. Где-то будет хорошо, а где-то будет плохо. Но будет, не должно быть слишком плохо, оно должно быть вот на уровне того, который мы сегодня достигли. А где хорошо, это зависит уже от таланта, фантазии каждого участника этого процесса, который вот называется национальный проект. Мы хотим построить Дом культуры Апана, правильно? Это же давно проект прошел. Галина Кентина, я вот так получилось, участвовали, она была уже еще председателем правительства, чтобы этот проект прошел. Этот долг надо завершить, это все, в принципе, понимают, участники сегодня совершенно. Без Галины Кентина мы его не решим, потому что депутаты принимают этот закон, и в 2020 год через нее мы в министерстве попытаемся, чтобы этот проект прошел федеральное софинансирование. По строительству Дома культуры здесь нам, вот, Арсением Сергеевичем принято решение, что дома культуры в районных центрах не строятся за счет бюджета. Все, что я назвал, они строятся за счет финансирования внебюджетных средств. Я сказал, что Вилюш строит за свой счет, Сумтары строит за счет привлечения частного инвестора, Мюпа строит за свой счет, Баргонцы и Майя будут строиться за счет фонда будущего поколения. Если протокол я не видел, там стоит фонд будущего поколения, значит будет источник финансирования фонда будущего поколения. Ты должен завершить свои проектные работы, идти в наблюдательный совет этого фонда и защищать свой проект, на какой год он должен у тебя получить финансирование. У тебя же уже есть как бы путь, по которому идти. Молодец, а что ты хотел сегодня? Поменять немножко, а? Или подвинуть? А? Но у нас глава республики, Арсений Сергеевич Николаев, помнишь, раз он определит так, вот поэтому будем двигаться. Спасибо. Наверное, завершим, да? Очень значимо, что вот обсуждение Республики национальных проектов, значит, Намского Луса, я думаю, в свете вот указов главы республики, в свете решения о агломерации центрального Луса и города Якутска, я надеюсь, Намский Лус займет очень высокое свое положение и станет локомотивом внедрения национальных проектов республики. И благодаря вот нашим депутатам Государственной Думы, Эртумен, Министерству культуры и духовного развития, вместе мы, жители Намского Луса, общественность Намского Луса, главы, депутаты наши, внедрим наши планы, наши хотелки, наши решения, пожелания наших граждан, наших избирателей жизни, надеюсь. И вот как сегодня было сказано, повторять не буду, какие объекты, по каким направлениям будут построены, вы все услышали. Я от всей души поздравляю вас с наступающим Новым годом. И думаю, наши планы в будущем году сбудутся. С наступающим Новым годом!